Включаем. Бу-бу-бу-бу-бу. Вынимаем и выключаем вот так вот. Вынимаем чуть-чуть и все. Закрываем крышечку. У нас колпачок, чистый почти. Ну что, реально шли постирали. И вот эта труба в канализации. И вот чтобы белье высохло, нужно это сюда положить. Включить сушилку. И тут сейчас будет включено. Вот. И оно греется автоматически через автомат. Кейс. Который весит .com. У нас. Это. И сзади там еще другие автоматы есть. Я потом фотографирую их. Когда тут уже появляется экран. Ну вот. Здесь экран появился, белье высохло. Так что тогда это значит выключаем. Потом, прежде чем, как только мы выключили, тут поменялось название. И потом мы осторожно вот так вынимаем и розетки. Ой, я чуть не столкнула сушилку. Спасибо. Ставим назад. И вот. Наш автомат будет сейчас, он сейчас не будет сушить, потому что мы же выключили-то. И я потому что это сам с руками сделал. И у нас тут стекает оно все под землю. Земля у нас типа это вот. И вот. Я сейчас покажу, что за этим автоматом. Есть это кейс, у меня он используется. Койтфонг. Он у меня нету, он французы. Кейс Смайл, это тоже кейс создал. Вот, Беларус. А тут французы. А вот Шоп 2018 Смайл, это Англия. Его уже запретили, типа. Его уже не обновляют. Ой, я вам забыл сказать, newshop.com. Это находится в России. Сейчас нас смотрим. Так что ставим назад, и он снова тут подключается с проводом. Там, короче, надо нормально, чтобы двумя подключилось, то просто с двумя проводами он не так просто не будет работать. Вот. Эта сушилка спереди выглядит так. Телевизор так. В общем, у меня тут много экранов.